Сейчас мы растопим с вами камин, и я вам буду рассказывать сказку. Смотрите, какая красота. Новогоднее настроение, антураж, все дела. Настоящий итальянский камин. Настоящая мраморная польская облицовка камина. Мощность камина 24 киловатт. В принципе, достаточно, чтобы отапливать небольшой домик, либо в моем случае, в моем доме это кухня-гостиная. Вот. Ну, больше, конечно, это гостиная. Друзья, всем привет! Вот такой вот я сейчас нахожусь в новогодней атмосфере. Нахожусь в своем загородном доме, построенный также по каркасной технологии. Вот, затопил свой клевый каминчик, который я уже 2 года не топил. Это была моя голубая мечта. Использовал я его раз 10, и потом как-то я немножко к нему охладел. Вот. Ну, на этот Новый год я решил еще раз побаловать себя, свою семью и друзей. Будем делать новогодний камин и фоткаться. Вот. Ну, собственно, сегодня речь пойдет у нас все так же о строительстве каркасных домов. Давно я уже не выкладывал свои видео, вот, как-то времени не находилось, и погода, в принципе, сейчас не очень хорошая, чтобы ходить по стройке, потому что одна грязь. Вот, и выбрал немножко свободного времени, чтобы посидеть спокойно у себя дома и рассказать вам про один из своих объектов. Вы его уже знаете, это Льговские сады, там, где мы использовали на фасаде планкен. Собственно говоря, последнее видео или крайнее видео было закончено тем, что мы подобрали цвет нашего планкена. Заказчик согласовал нам цвет, это шоколадно-коричневый получился у нас оттенок. Красим мы маслом Биофа. И, собственно говоря, сегодня я вам буду рассказывать про то, как мы строили этот объект. Но мы его еще, конечно, не до конца сделали. Мы сейчас растягиваем немножко удовольствие, потому что в зимний период у нас отделочных работ нету. И мы, скажем, ведем свои 3 объекта потихонечку. И вот сегодня про один из них я буду вам рассказывать. Но вы будете смотреть не только, как говорится, на мою физиономию и на красиво горящий огонь. Вот, также у меня есть тут небольшие реквизитики, я вам буду показывать. И у меня большая коллекция, в принципе, по объекту накопилась именно фотографий и всяких небольших видеосюжетиков. Вот, так что я буду вставлять немножко по ходу своего рассказа. Прошу прощения заранее, что, возможно, будет мой, скажем, монолог таким очень длинным по объекту. Возможно, я поделю это видео на 2 части. Ну, будет видно, потому что, как правило, когда видео уже больше 15-20 минут, людям уже его тяжело смотреть, вот, и предпочитают его как бы дробить. Ну, собственно говоря, начнем рассказ. Еще раз повторюсь, объект мы построили и строим, это примерно 15 километров от города Рязани, Льговские сады. Это раньше сады принадлежали, скажем, государству, там были яблони, всякие кустарники, а сейчас там начали, как у нас все любят, это все приватизировать и поделили на участки и продавали. Вот наш заказчик купил там себе участок, и мы ему строим там каркасный дом. Я буду, как в плане подсказки, смотреть в телефон, смотреть свою галерею и обновлять свои, как говорится, мозговые кластеры. Вот, потому что это длится уже примерно 2-3 месяца, и мне тяжело будет, скажем так, вспомнить, с чего, как все и где, как начиналось. Ну, собственно говоря, еще раз повторюсь, мы закончили наш с вами видеосюжет, когда мы подбирали цвет нашего фасада: каштан, темный орех, палисандр, коньяк, шоколадно-коричневый. Выбрали мы с вами шоколадно-коричневый. Красили мы, еще раз повторюсь, Биофа. На тот момент мы уже сделали кровлю на доме. Кровля у нас составляла 20 градусов, так как потолки у нас
шли примерно, не примерно, а у нас высота потолка от пола до потолка 3 метра 40 сантиметров. Это очень, скажем, большая высота. Вот, но заказчику именно захотелось так, как по эскизному проекту. И по эскизному проекту шла крыша у нас 20 градусов. Э, Делали мы также все одноэтажники мы сейчас перекрываем деревянными фермами, нам это нравится, перекрываем пролеты примерно до 12 метров, в принципе, больше и не было необходимости. Э, Но, скажем так, мы не сразу перешли к монтажу планкена. Вот, так как это уже был месяц октябрь и пошли, скажем так, первые заморозки. Вот я прошу прощения, просто найду, на чем мы тут остановились. Пошли первые заморозки, и помимо планкена нам надо было успеть еще и другие виды работы. Были мокрые фасады, у нас был и цоколь, и поверху этого дома был, скажем, такой фриз белый. То есть нам тоже надо было его сделать, он делался из штукатурки. Вот. Его толщина он должен был быть выпирающий по отношению от планкена примерно на 5 сантиметров. Немножко там пришлось применить инженерную мысль. Вот. Делали мы этот фриз, еще раз повторюсь, из штукатурки. Пенопластом по периметру обклеивали ОСБ-шку и наносили декоративный состав белого цвета. Вот. Там сложность еще была в том, что над каждым из окон и дверей тоже шла фрагмент штукатурки, и этот фрагмент штукатурки впоследствии должен был перекрываться планкеном. Ну, после того, как мы закончили этот, скажем, фриз, мы перешли уже потихонечку к фасаду. То есть, ну, уже начались заморозки, и нам привезли планкен. Планкен на весь дом обошелся примерно где-то в 220 тысяч рублей. С краской масло где-то обошлось примерно в 25 тысяч рублей. Вот, но уже температура была недостаточна для того, чтобы масло хорошо подсыхало в уличных условиях. Мы выбрали одну из комнат внутри дома, и ее хорошо утеплили и начали красить именно в комнате. Конечно, это было неудобно. Красили мы это, скажем, складывали стопкой, стеллажами. Ну, скажем, для рабочих это было неудобно. И плюсом то, что масло, в отличие от других каких-то красок, алкидных, либо водоэмульсионных на водной основе, акрилатных и тому подобное, очень долго сохнет. Сохнет оно реально сутки. А при такой температуре, как у нас, это примерно там была на улице уже, ну, около нуля, доходило до -5, то есть это было вообще невозможно. И мы включали туда пушечку и ставили. Ребята нашли какой-то один из своих старых вентиляторов обычных, которые воздух как бы нагнетают, вот, и просушили наш планкен. Вот. С покраской тоже были небольшие у нас, скажем так, замешательства в плане того, что я взял два валика. Один валик был для покрытия лаком, а второй был нейлоновый. Вот. И мои ребята немножко допустили такую, ну, не глобальную, не фатальную ошибочку, но это сказалось на количестве расхода именно масла. Вот. Первый слой мы наносили именно валиком, который для лаков. Вот. Он очень такой сильно короткошерстный, и он накладывал нужный слой масла на планкен. Вот. И после высыхания они решили применить, ну, подумали, что этот валик уже негодный, хотя он, в принципе, был нормальный, и решили применить нейлоновый валик, так как он новый. Вот. Меня не спросили, и начали красить им второй слой. Вот. И потом по ходу оказалось, что нам масла немножко стало не хватать. Когда я начал разбираться, оказалось, что этот нейлоновый валик, он накладывает не один слой, можно сказать, за раз, а 1,5 слоя. Вот. Так что в итоге у нас наш планкен обошелся с покраской в 2,5 слоя. То есть планировали в 2 слоя, получилось 2,5. Ну, я думаю, потом в процессе эксплуатации наш планкен, он все-таки будет на солнце немножко выгорать, и я думаю, он какие-то примет свои благородные оттенки. Вот, солнце немножко подвыжгет это масло, и я думаю, должно выглядеть ну, хорошо, скажем так. Я вообще как бы не сторонник коричневых цветов на фасадах, вот, но так как тут я первый раз столкнулся с лиственницей, я знаю, как ведет себя сосна с коричневым цветом, но я не знаю, как ведет себя лиственница в коричневом цвете. И, собственно говоря, вот этот объект у нас планкен из лиственницы, скошенный планкен.
Покрасили мы его, красили мы его примерно, блин, ну дня 4, наверное, точно. Сушили дня 2-3, это тоже ушло на это время. На торцовку купили, я достал свою старую торцовку, которая уже там лет 15, девольтовская, до сих пор она у меня держится, я ее как бы использую в личных целях. Купил на нее хороший дорогой диск, чтобы качественно торцевать именно сам планкен. Чтобы не было никаких задиров, заусенцев. Ну, конечно, где-то мы все-таки это подшлифовывали. Вот. Ну, после покраски планкена, пока он подсыхал, мы где-то еще какие-то виды работ делали по фризу. Где-то когда-то мы уезжали на другие объекты, так как у нас параллельно шли еще другие два объекта, и нам тоже надо было успеть на них мокрые процессы. Если вам будет интересный такой формат, я вам буду рассказывать и про другие объекты. После того, как мы его покрасили, еще говорю, делали другие виды работ, мы перешли, нам температура тут немножко позволила уличная заняться цоколем. Мы долго очень ждали согласования именно там по искусственному камню, пока образцы приехали на цоколь. Вот. Его там немного, порядка там 25 квадратов получалось. Вот, но месяц уже был, как говорится, не май, и нам надо было это как-то срочно, быстро решать. Но у нас это не получилось, и я подумал, что мы уйдем в зиму, не успеем. Вот, ну, нам погода помогла в этом плане, подфартила, и мы выбрали окошко и занялись монтажом именно камня. Монтировали облицовочный камень на цоколь, успели его и затереть, и гидрофобным составом мы его закрыли. Так. Параллельно, кстати, нам привезли уже окна на этот дом. Окна на этот дом обошлись примерно где-то в 190 тысяч рублей. Окна были по высоте 2,80, все практически, очень большая высота. Повезло, была акция на оконные изделия по шумоизоляции. Там одно из стекол было не 4 мм, а 6 мм. Ну, окна мы решили оставить на более поздний срок, когда уже будут конкретные там какие-то минуса приходить, там, ну, середина ноября или конец ноября, вот, чтобы успеть другие виды работ. Искусственный камень нами был выбран из коллекции White Hills. Камень, по-моему, назывался Брюгге. Вот. Ну, расцветку я не помню номер. Вот. Он должен был такого коричневого, либо выжженно-коричневого цвета, такого больше где-то к черным оттенкам приходить. Вот. Ну, ребята у меня молодцы, в принципе, сделали все неплохо. Мне очень понравилось. Выбрали коричневую, темно-коричневую расшивку, чтобы не фанил никакую белую. Мы там не стали применять, чтобы, ну, как бы наш цоколь не брал на себя какого-то лишнего внимания. То есть он должен был быть тупо коричневого цвета, скажем так. Вот, и не диссонировать. Мы сделали искусственный камень. Мы где-то сделали, успели, чтобы нам понять монтаж планкена, мы сделали небольшой фрагмент планкена, чтобы заказчик увидел, как он будет выглядеть на фасаде. Ну, небольшой кусочек, скажем так. И дальше мы перенеслись именно к фасаду в плане подготовки его к планкену. Это монтаж обрешетки, контробрешетки и супердиффузионной мембраны. То есть у нас сейчас наш завод Техниколь стал выпускать хорошие супердиффузионные мембраны, они называются Isobox, там у нее индекс либо 90, либо 110, это плотность. В принципе, что тот хороший, именно 110 он вообще напрочь не продувается никак, то есть, но это именно супердиффузионная мембрана. То есть это не просто пленка, которую мы привыкли там изоспан там видеть, там, либо еще какие-то там с индексом А, там АМ. То есть это более качественные пленки, но они у нас в Рязани продаются по, в принципе, по привлекательным ценам. Это не Тайвик, конечно, вот, но очень достойный продукт. Напомню, нам супердиффузионная мембрана нужна, то есть мы ее только применяем на фасадах, которые вентилируемые, это где у нас идет либо облицовка кирпичом, либо вот как планкен, либо сайдинг, либо имитация бруса. Это те виды фасада, которые требуют именно воздушного зазора. Собственно говоря, сама супердиффузионная мембрана нужна нам только для чего? Чтобы защитить нашу снаружи, в первую очередь защитить саму панель, то есть панель это у нас ОСБ, от дождя, ветра, солнца и тому подобное. Вот. Ну, в первую очередь, скорее всего, от ветра, чтобы он не продувался. Вот. И не проводил какие-то лишние атмосферные, скажем, тоже какое-то испарение на улице бывает в плотность именно в структуру утеплителя. Это снаружи, то есть это вот
В основном все считают, что она нужна именно для того, чтобы защищать как-то там утеплитель снутри, возможно, или нет. То есть супердиффузионная мембрана, она в первую очередь нужна именно для защиты фасада снаружи. Вот. Но так как она называется супердиффузионная, она, у нее еще вторая функция, как бы существует то, что какие-то излишки паров, которые выходят изнутри дома, они спокойно у нас оседают на, скажем, на поверхности этой мембраны с наружной стороны, и с помощью этого воздушного зазора это все у нас выветривается. То есть применили мы хороший продукт Изобокс на нашем объекте. То есть у нас там был комбинированный, что-то осталось от другого объекта 110 и где-то 90. То есть там по цветам на фотографии будет видно, что он немножко, скажем, диссонирует. Какой-то темно-коричневый, темно-серый, какой-то светло-серый. Вот. И потом перешли мы уже, после того, как мы смонтировали супердиффузионную мембрану, смонтировали, мы перешли к контробрешетке. Вот так как вы успели уже, наверное, заметить, планкен у нас шел именно вертикально. То есть это было именно принято нашими архитекторами, было согласовано с заказчиком. Вот, так как высота у нас, если была, конечно, высота небольшая, в районе там, ну, до 3 метров, скажем так, самого дома, вот, а то, может быть, даже и меньше, то, возможно, пришлось бы делать и горизонтально. Ну, не знаю, приняли вертикально, чтобы подчеркнуть именно высоту, именно дать больше высоты нашему одноэтажнику. Применяли мы бруски 40 на 40. Мы покупали только сухую строганную доску. Монтировали эту контур-обрешетку горизонтально, а в тех местах, где у нас подходил именно к оконным проемам, мы эту доску, так как у нас эта контр-обрешетка уже переходила в состав, скажем так, раскладки по окнам, как бы, ну, это не наличник, как бы, это, ну, мы должны дать какую-то были для окон четверть небольшую, куда, чтобы прикрыть именно пену и, ну, скажем, сами понимаете, что нужна четверть для оконных изделий. Вот, и с помощью, да, я сейчас просто вспоминаю, именно на окнах мы использовали уже не 40 на 40, а 60 на 40, вот, для лучшего монтажа. И нам необходимо было покрасить эти изделия белый цвет. Белый цвет, потому что окна у нас шли белого цвета. И вот эти изделия нам надо было также сделать, их еще ошлифовать, ошкурить, смонтировать и еще раз покрасить белым цветом, чтобы у нас окна сочетались именно вот этой с внутренней частью вот этого, скажем, ну не наличника, а какого-то обрамления. Обечайки, обрамление, как его назвать правильно. Вот. Это было у нас с правой и с левой стороны от окна, а сверху у нас подходил именно уже наш штукатуренная часть, которая, ну, часть фриза, которую мы делали. Вот. И сам объект подразумевал, что после монтажа планкена, то есть это такой более уже строгий стиль фасада, то есть тут он уже, скажем, такой не финский никакой, вот. То есть мы наличники уже никакие не делали. Вот, и там сложность была именно в том, что именно качественно смонтировать вот это вот обрамление белое и качественно смонтировать околооконный планкен, подрезать, потому что планкен у нас был скошенный, и нам приходилось вот это именно скос на планкене его срезать. Надо было срезать его очень аккуратно. Вот для этого я достал из своих закромов старую пилу, циркуляционную, то есть она как станок сделана. Вот, на ней еще сохранился очень хорошо именно диск. Вот, и мы распиливали вот этот вот наш планкен где-то под 45 градусов, где-то под 90 градусов, это около окон. Вот, чтобы получилось так, чтобы около окон не получились вставки, когда, потому что планкен идет, ну, допустим, мы идем от какого-то угла в сторону окна, планкен шириной 140 миллиметров, и мы не могли сразу подгадать, как у нас он будет подходить к окнам. То есть мы уже по ходу, скажем так, сценария монтажа планкена мы подгоняли и делали так, чтобы около окон не были какие-то там вставочки там 2, 3, 4 сантиметра. То есть это было бы реально некрасиво. Вот, и в плане монтажа это также было неудобно. То есть мы старались, чтобы около окон где-то, ну, шириной от 8 до 14 сантиметров подходил, ну, до 12, если мы будем срезать. От 8 до 12 сантиметров должен был подходить у нас планкен сбоку к окнам. Задача была именно подрезки планкена около окон для того, чтобы
закрыть это наше белое обрамление окна, чтобы его, когда мы смотрим впрямую на фасад, его не было видно. Да, сбоку его видно, вот, ну, примерно где-то на сантиметр мы его должны были перекрыть, но сделать это очень аккуратно, чтобы это, ну, какая-то неаккуратность в работе не бросалась в глаза. То есть ребята молодцы, все сделали очень, мне понравилось, как хорошо и подрезали, и где-то кантик сняли, и еще раз маслом все это обрабатывали.